Это самая загадочная и трагическая история смерти. В конце 19 века во Франции похоронили мадам Бобин. Она была на последних месяцах беременности, почувствовала себя плохо, и врачи решили – это желтая лихорадка. Через несколько дней женщина потеряла сознание, и ее признали мертвой. Родные, не сомневаясь, устроили похороны, но самое страшное началось позже. Могильщик заметил, что земля на ее могиле осела, словно кто-то пытался выбраться. Когда вскрыли гроб, все пришли в ужас. Руки мадам были в крови, крышка изнутри исцарапана. Она умерла не от болезни, а от удушья. Ее похоронили заживо. И трагедия оказалась двойной. Ребенок, которого она носила, появился на свет прямо в гробу и прожил всего несколько часов. После этой истории во Франции начали ставить на могиле специальные колокольчики, чтобы человек мог подать знак, если его похоронили слишком рано.